Доброе утро. Мороз все-таки добрался. Жахнуло 2 царик. Ну, сейчас хорошо машину сейчас намыл. Ну, самое на солнце, смотрите, оно греет, даже тепленькое. Знаете, что я сейчас поеду пробовать? Что у меня теперь есть? При солнышке тепло, при матери добро. Вчера топанул чуть-чуть здесь. Да, я же не был на связи. Вот сегодня первое число Нового года. Нового 2024 года. Охренеть. Охренеть. Вообще какие-то цифры. 12 часов дня. Уже час. Солнышко светит прям в окна. Вчерашняя протопка, конечно же, и закрытие всего законденсировало. Здесь плюсик 2. На улице минус почти 2 царик. Сегодня подтоплю побольше, но будет все в закрытом состоянии. Запах, заходишь, стоит, но он уже не такой дерзкий, как изначально был, конечно. Не буду я здесь ничего ветривать. Пускай все сохнет. Блин, конденсирует ужасно жестко. Смотрите. Просто вообще. Вчера ничего не было. Сейчас растопим сначала каминишки. Кайфово на солнышке. Большие окна как. А? Красота. По поводу освещения, ну вот солнце вышло, да, и оно попадает в это окно, и вот как бы по всем моим подсчетам, расчетам, солнце так идет. Блин, ну здесь будет терраса, она, конечно, будет загораживать прямой свет, потому что летом этот прямой свет не особо-то и нужен. Хоть эти стекла с каким-то там защитным этим, но... You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but Вот так вот разгорелось. До такого момента дым еще не шел. Убивало как в режиме печки. Без дверей дым уходить. Сейчас начал сюда поддымливать. Ну что, посмотрим. Ай-е. Бластер. Вот, пилочки Makita. Почему я выбрал эту модель? Makita GR105D. А есть GR103D. Отличаются они только креплением. Здесь шестигранником вилка крепится, а там быстро зажимная. Почему выбрал эту? Потому что таких пилок больше. Я набрал сразу же, и мне выдало подкрепление шестигранник. Ну и как понадежнее, знаете. Ну не понадежнее, конечно, это так. Так, здесь 2 пилки, причем макитовские, прикиньте. Одна по дереву, другая по металлу. Почему была выбрана эта Makita? Потому что у меня аккумуляторы TXT. Ну. Ого. Короче, она включается и так можно. Да, и решил собирать линейку макитовскую. Все. Первое, почему. А, вот шестигранник. Че? Нагрешил. Вот как оно. А, она очень быстро зажимается. Только чуть и сразу зажалась. Наклоню специально так и не знаю. Че, попробуем что-нибудь распильнуть? Всякая, блин. Блин, слушай, прикольная. Компактная, удобная. Вообще. И страшно, как она вообще. Ё-моё, еще и фонарик. Прикиньте. Пока я ничего не понял. Нет, она прижимается. Офигенно. Забавно. Забавно, необычно.
Не знаю. Короче, в любом случае, не ножовкой пилить. Но пока прям вах не произошло. Вот. Смогет. Ну что я могу сказать, ребята, круто. На нее не надо давить, прям легко, она сама туда погружается. Ну смотрите, за сколько я отпилил. 200, так, плюс под наклоном. Сколько тут? 200, может 50, 50-ки. Быстро раз схватил, пошел делать. По факту на весу пилится очень даже прекрасно. Ну что я могу сказать, ребят? Я доволен. Прикольная штука. Самое главное, что ты взял и пошел. Пилищий инструмент у меня есть, да, но, как всегда, что-то отпилить надо быстро, и ты как бы надо размотать. И, это все так всегда превращается. Ну, отпиливать бензопилой, понятное дело, но это тоже ее надо взять, завести. Это быстро, доступно в любые места. Плюс это пригодится также на участке. Полтинник она берет. Толще-то что тут уже пилить собираемся. Бревну мы не будем пилить. Взял я одну тушку только, больше ничего нету. Ну, 2 пилки плюсом, чтобы все. Ни кейса, ничего не это. Кейс мы не используем, это ерунда. Кейсы возьми, они лежат новые. Так и как ты вытащил с них инструмент, так они там и всегда. Если ты пользуешься инструментом. А если ты не пользуешься инструментом, то это лабуда. Попробовать металл пилить. Сейчас попробуем. Вот пруток возьмем, попробуем пилить. 8. Полотно, которое шло, макитовское. Система зажима, все, вопросов у меня нету. Чуть ослабляешь, все расслабляется, раз влезает. Чуть, вообще не занимает никакого времени там какого-то колоссального. Бревна железо пилить. Ребята, я что могу сказать? Это просто вообще. Вы видели, да? Более быстрого отрезания металла. То есть, короче, тут такой толщины, то есть уголок какой-то может. Вообще, ребята, либо ты бежишь ножок по металлу берешь, да, и там жикаешься полдня. И болгарку берешь. Распускаешь провода, ну, понимаете, даже вот тут даже пойти взять, если ты у тебя. Я уже молчу про то, что вон у колодца, допустим, эти привязаны. Пруты отпилить. Класс. Это клевая вещь. Для металла. Просто понравилось, потому что. Это круто. Это круто. Если у вас фиксированные вещи, пилить же прорезать, ты просто подходишь. И отрезаешь. Замена занимает. Вкручивать даже далеко не надо. Все зажимается просто прекрасно. Хватает полотна.
Кучеряво. Вдоль волокон. Это мне Дед Мороз на Новый год принес. 1,5 килограмма она весит. Весомая аргумента была то, что женщина может взять этот инструмент и пойти что-то сделать. Чтобы веточку отпилить. Это в любом случае легче, чем она будет пилить ножовкой. Вот. Я забыл, что у меня пачка лежит всякой нечисти. О! Момент, но докуда мы можем прижаться, если отпилить что-то. Ну, под углом, да, можем, конечно. Раз, видите. Прекрасненько. Вещи из жизни. Да? Чем ножовкой пыхтеть? Это я пилил вот так рукой своей горбатой еще. Знаете, что заметил? Не надо давить на нее, она вот прям не любит. Даешь на нее, она сопротивляется, отпускаешь, она пилит. Я думаю, что такую доску вот так отпилить, вообще никаких проблем не возникнет. Пару слов о кого-то это может парить про защиту, про защиту корпуса, про саму конструкцию. Вся прорезиненная, это резина черная, все резина. Вот эти бабыхи выпуклые по бокам, они выступают дальше, чем аккумулятор. То есть положил, у тебя летит, прет на резинку. Здесь на резинку упирается. Ну, в стиле Макита, да. Все зарезинено. Ну ладно. Уже, в принципе, все поняли. Приходила делегация с проверкой. А, все, делегация. Здесь тепленько становится и хорошо прям. Не мороз этот дурацкий там на улице. Прям как жарит оно. Хорошо. Ой. Красота. Нет, так с такой топкой клево, конечно.